Ребята, вы когда-нибудь видели неуклюжего котенка? Лично я нет. Почему же эти пушистые комочки такие потрясающие акробаты? Секрет кроется в их уникальном чувстве равновесия. В ушках у котят есть специальные сенсоры, как встроенный гироскоп. Именно они помогают им всегда приземляться на лапки, даже если они кубарем летят с высоты. К тому же котята невероятно гибкие, прямо как люди, занимающиеся йогой. Они могут вытворять просто потрясающие трюки. А еще не забывайте про их хвостик. Это настоящий баланс, который помогает им сохранять равновесие. Так что в следующий раз, когда увидите, как ваш котенок лихо скачет по мебели, вспомните, они рождены для этого. Вот почему котята такие ловкие и грациозные.